Давньогрецьке прислів'я радить: хочеш бути сильним, бігай. Хочеш бути здоровим бігай. Хочеш бути розумним, бігай. Саме такими якостями наділена людина, яка знаходиться зараз поруч зі мною, це Олег Лєбідєв, один з найвідоміших ультрамарафонців України. І зараз ми з ним поспілкуємось, дізнаємось, як людина, взагалі простий смертний, може бігати на такій нереальній дистанції. Доброго дня, Олеже. Здравствуйте! Розкажіть, будь ласка, про цей забіг про 3100 миль, який ви пробігаєте, як він взагалі відбувається, як вам вдається спати, коли ви їсте і в принципі, як вам вистачає сил на таку неймовірну дистанцію. Цей забіг світі. Найдлинший забіг, 3100 миль, це приблизно 5000 км. Проходит он ежегодно в Нью-Йоркском пригороде Квинс. И экстрим состоит в том еще, что мы бегаем по кругу. Круг 883 метра. С 6 утра общий старт. В 12 ночи трасса закрывается. То есть у нас 18 часов рабочий день. И ну, примерно 6 часов на отдых, но больше чем 5 часов на сон просто нереально отвести. Потому что это самый длинный, самый непростой пробег в мире. Участвует не так много людей. За всю 17-летнюю историю проведения этих соревнований 35 людей в мире смогли финишировать. А в этом году... Я буду стартувати в десятий раз. Тому буде десятий старт. І сподіваюся, ем, що я зможу зробити максимум, що я можу. Дякую за відповідь. Скажіть, будь ласка, коли ви знайшли в собі сили, і коли ви зрозуміли, що можете бігти на таку велику дистанцію? Чесно кажучи, я. совсем не знал, что я могу бегать такие невероятные дистанции. Мне очень помог мой духовный наставник Шичин Мой, мастер медитации. Видимо, он что-то увидел во мне, определенный потенциал, когда в 2004 году первый раз пригласил меня выйти на старт. Самой длинной дистанции до этого было 100 километров, 103 километра на, на 13-часовом забеге в Москве. А вот, собственно, от 103 километров в день до 5000 километров ам, произошел такой скачок. Ну и оказалось, что на самом деле это стало центральным проектом моей жизни участие в 3100 миль, потому что это не только, я бы сказал, даже не столько спортивное соревнование, сколько огромная школа жизни. Там все, ну, можно сказать, становится на свои места. То есть то, что искусственно, то, что наносное, то, что не твое, оно отпадает и оно не работает. И, определенно, такие экстремальные забеги мне помогают найти себя. Вы занимаетесь духовными практиками, которые базуются на философии Шри и Моя. Скажите, пожалуйста, в общем, может какая-то другая людина, которая приписывает себя к другой вере, например, мусульманин, пробежать такую дистанцию? И, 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 и может человек, который вообще не верит? Не, ну не все, чему же она э, тоже подавала такую дистанцию? На самом деле здесь нет никаких ограничений. Это не есть привилегия последователей или учеников Чин Моя 3100 миль. На самом деле это открытый пробег. Просто силы бросить вызов этой невероятно длинной дистанции находят совершенно немногие. И я упомянул то, что я занимаюсь медитацией по школе Чин Моя только из-за того, что ну вот в таких экстремальных вещах нужен стержень внутренний стержень, как я это называю. Некоторые от природы находят какие-то сильные качества в себе, например, покой или уравновешенность или ну не знаю проницательность, за которые они могут держаться во время штормов жизненных. Но духовная практика медитация помогает развить этот стержень и во все ну неблагоприятные как бы обстоятельствах жизни э, стоять твердо на фундаменте. Поэтому на самом деле э, участвовали э, ну, многие спортсмены, которые совершенно даже, ну как, они знали Шищен Мой, они знали, что он учитель медитации, но они, ну не были его последователями. Это совершенно нормально. Вот, просто, ну как, главное, чтобы э, у человека было... Внутрішня воля, правильна мотивація і ну, определені фізичні дані, скажімо так. А якої релігії він придержується, або направлення, це не критично. Чи бували у вас такі випадки критичні під час дистанції, коли ви відчуваєте, що ви зламалися фізично або психологічно, і відчуваєте, що вже не можете далі бігти, взагалі не знаєте, коли там той фініш, і коли вам дуже складно були такі труднощі? Вы знаете, если честно, телу приходится совершенно не сладко. А, ну, можно сказать, что мы постоянно бежим с какой-то болью. То есть что-то тянет, мышцы устали, спина болит, там какие-то травмы проявляются, еще что-то. И поэтому для тела это, конечно, совершенно некомфортное времяпрепровождение. Но вместе с этим я знаю, что любое ну что ли, расширение своих границ, расширение своих возможностей, оно связано с дискомфортом, потому что это, ну, раздвижение привычных рамок, которые очень непросто сделать. А вместе с тем, именно вот внутренний стержень, покой, который я очень люблю, очень ценю и развиваю это качество каждый день, мне помогали не сдаваться, не сломаться и не останавливаться. И на самом деле определенно есть более что ли глубокое ощущение, что тебе надо делать, как тебе надо делать. И часто ум говорит, ну все, вот сейчас ты уже не можешь дальше бежать, у тебя все болит, давай на перерыв. А изнутри приходит импульс, ты можешь еще один круг. Давай. И еще один круг и еще один круг. И потом ты понимаешь, там не так оно сильно все и болит, чтобы не бежать дальше. То есть мы часто вспоминаем свою поговорку на 300 «Тело умирает, душа летает». Вот это из таких как бы противоречий, но это действительно полет. Полет духа, полет человека с большой буквы, его возможности, его настоящего предназначения, его настоящих возможностей, скажем так. Я скажу честно, у меня ну, ни разу не было такой мысли, чтобы вот остановиться, сойти с дистанции. Даже когда было 40 градусов жара, три дня подряд, или там стопроцентная влажность, или там еще какие-то, ну, много, сложных моментов. Все-таки 50 дней на ногах, без остановки. Вот, но я все время чувствовал внутреннее, ну что ли, импульс, ты можешь, ты можешь продолжать. И вот Наверное, это меня и привело к тому, что э 7 раз я успешно финишировал в этом забеге. Ваше друге ім'я Стутішел, яким вас на рік нарік Шріченмоє. Воно означає безсонне серце відданості. Чому у своєму житті або кому ви віддані так само, як віддані бігу? Хороший вопрос, спасибо. Э, но ну, на самом деле это качество преданности, качество посвящения, оно Как я вижу, очень важно в любом начинании — это преданность цели, преданность пути, преданность тому, что ты делаешь, твоим близким людям. И ну, я на самом деле очень счастлив, что Ши Мой выделил именно эти качества моей Души на переднем плане. Так что для меня это тоже ну, как спасительный круг, за который я держусь, когда бывают какие-то сложные вещи в жизни.